И снова здравствуйте, друзья, опять с вами Мишаня. И сегодня уже второй день я на рыбалочке. Приехали уже где-то, может, минут 40 назад. Я уже расставил где-то около 12-15 жерлиц. Даже не считал. Потом буду идти обратно, посчитаю. Вот туда, вдаль, я их так расставил туда к ребятам ближе. Здесь дядя Витя там расставляет. Короче, расставил на ту плотву и окуни, которые мы вчера поймали. Но за ночь несколько плотвичек сдохло. Но ничего, воду поменял, может быть, еще отживут. Ставил по-разному. И через зябры, и через, то есть, не за позвоночник, а за верхний плавник. Под кожу загонял двойники. У меня все двойники, тройники не ставлю. Ну, будем видеть. Потом, если будут поклевочки или холостые, я все покажу, как это я устанавливаю. Ну, кто по-разному, кто с тройниками, кто с двойниками. У меня пока только двойники. Я не знаю, привык к ним, и мне очень нравится. Вот у нас живец. Здесь поменял я уже воду. Окунь, ничего окуню не случилось. Окунь живее живых. А вот плотвица, некоторые были живые. Ну вот еще побольше, вот это еще куда ни шла, она еще может отойдет. Поменял я воду, может они все еще отойдут. Тогда еще поставим такие вот плотвички. Может где будут сработки, если они отойдут. Вот так. Вот здесь уже конец практически одного участка водоема. Там еще вот есть другой такой небольшой, тоже уже окончание. Ну и он такой длинный, как бы сказать, тянется вот туда за ребятами. Все тянется. Вот дядя Витя ставит где-то между этими и этими участками. Такие. Ну вот. А пока ждем поклевочек. Это будет вторая часть. Если будет, что выкладывать. Ну а если будет, вы, конечно же, увидите. Чуть не забыл, друзья, хотел рассказать про свою артиллерию, с которой я хожу чисто на жерлице. Ну или, может, в далекие где-то переходы пешие я беру с собой вот такие у меня мои огромнейшие сани в волокуши. Сюда все у меня влазит. Все практически. И жерлицы, и мой ящик, и продукты. Все. Многие друзья смеются. Зачем у тебя такие сани большие? Друзья, если в дальний пеший переход или еще куда-то, как сказать, не знаю, удобно даже. Все лежит в санях, в волокушах. Вытащил машину, поставил с машины, снял. Никакие ящики, ничего не передвигаешь, не соваешь. Все компактно и все на месте. Но это лично мое мнение. Есть же такие сани волокуши, только поменьше. Но у меня побольше. Я же люблю, чтобы все было огромное. Ждем поклевок. Так, друзья, сейчас поставим жерличку. Здесь я луночку просто покажу, расскажу, как я это все делаю, как удобно мне просто сам поднять. Вот у меня жерлицы. Достаю строительное ведро из какой-то смеси, не знаю, что за смесь. И вот жерлицы. Двойничок. Вот так я достаю. И здесь у меня стоит металлический поводок. Так как везде у меня флюорокарбон стоит, здесь металлический. Далее, друзья, у меня идет вот такая фигнюшка. Вот. Груз 40-50 грамм и прищепка с колокольчика или с бубенчика. Подбиваю я дно этим. Расстояние где-то, полметра. Где-то от дна, чтобы было 60 сантиметров. Вот так. Оп. Нащупываю дно. Вот. Все, отбил я дно. Сразу заряжаю жерлицу. Достаю, снимаю. Обратно. Теперь дело за живцом. Поставлю, друзья, я вот такого окунца. Потому что еще не отошли у меня плотвичка. Жаль. Ну, это вот так за верхний плавничок.
Так оно выглядит он. И опускаю. Все. Жерлица заряжена и уже стоит быстро. Минутки 2 уходит мне на остановку одной жерлицы. Супер. Ждем поклевки. А у нас, друзья, сработочка. Сработочка. Сейчас посмотрим, может холостая, может выбросил. А может и что-то взяла. Здесь плотва должна быть. А ничего, ни хрена не мотает. Самосброс, наверное. Самосброс. А может и было что-то. Друзья, у нас поклевочка. Поклевка, быстро прибежал за камерой. Хотим заснять. Пока туда, пока обратно. Старость не радость. Вперед. Як нема? Вот так, друзья. 2 поклевки, 2 холостых. Одна у меня, одна у дяди Леши. У меня выплюнула живца или держала в зубах, потому что подсечку сделал и такое натяжение услышал под руками. Может, и держала в зубах и сорвала, не знаю. У дяди Леши тоже был сход. Мотала хорошо. А потом в итоге при подсеке вроде бы, ну не вроде бы, но не засеклась. И такое бывает. Ну уже радует, что хотя бы уже было 2 поклевочки. Вот есть сработанные жерлицы. Вот одна сработанная. Вот там вдалеке другая сработанная. И туда, откуда мы пришли. Ух, какое там небо темное. Может и снег будет, что-то. Перемена погоды, наверное, будет. Что-то там затянуло очень. Потому что там светлее. А там как-то очень темно и страшно. Может, тучи подойдут. Может, будет поклевки. Но мы не унываем. А как всегда будем готовиться к большим подвигам. Друзья, не бегу, но помало иду. Ведь Витя зовет, потому что где-то выстрел флажка. Сейчас мы посмотрим. Может, там что-то нам повезет. А может, тоже самосброс быть. Живец при сильном ударе или щуки испугался, или что-то может тоже сбрасывать. И уже подгибаю, так сказать, флажки так загибаю хорошенько.
Ну, что-то, не знаю. Может быть, очень много бывает холостых поклевок. Так что это все относительно. Естественно, когда поймаешь, это очень приятно. Потягаться со щукой, если хороший экземпляр. Это вообще радует. Вон, дядь Витя уже стоит. Смотрю возле флажка. И горит флажок. Сейчас посмотрим. Ну і куди я обично беру тако тик-тик-тик-тик подригаю. Ні. Я самосвіт. Да, во. О, плотва крупная. Да, бо я ще вже... Ні, не було, не погризено. У нас було, то 100%. Чухай. Якби щука, то хоч би трохи потягнула би. Да, то ж ми... Може, Вже не повинно бути. Друзья, смотрите, какие красавцы. Лебеди, парочка. Это вообще красота. Большие вообще. Шикардос. О, папка пошел. Вот это ласты у них. Прикольно. Была, вот и у меня был самосброс. Большую плотву уже живца не было, такого конкретного поставил. Ну, как говорится, какой крючок, такая рыба, у меня какой живец, такая щука будет. Ну ничего, поставил. Мелочь ничего не клюет. Пока все в ожидании. Ну, уже хоть что-то уже было. Это уже радует. Пока ждем. Очередная сработочка жерлицы. Может опять холостая, а может и что-то сработало. Сейчас посмотрим. Что-то ни хрена не мотает. Нифига не мотает. Стоит на месте. Скинув, напевно. Йоп його раз. Що тут за покльовки такі є?
Вот, друзья, перевернули мы мои саны, волокуши. И вот сделали вот такой там праздничный стол. Перекусить что-то, кто по 50-очке, самогоночки, домашненькой с луком, сальцом. В очередной раз холостая поклевочка. Ну, ничего, будем лебеди снимать. Вот, друзья, такая маленькая щучка. Все, с почином, Мишаня, как говорится. Погнали дальше, зарядим, поставим дальше, пускай стоит. Итак, друзья, где-то прорыбачили мы уже полдня.
Если бы честно бы сказать, может еще нет получается. Часа 4, наверное, мы где-то уже прорыбачили. Поклевочки были как у меня, так и у друзей. Ну, холостые, много холостых. Вроде мотает при подсечке. Ничего не остается. И либо выбрасывает, либо что-то ей, короче, не нравится. Вот это единственная одна щучка, которая практически одновременно сработала. Две жерлицы, одна холостая. И пошли к первой, которая была размотка, у которой оказалась холостая. А вторая, которая не мотала, оказалась со щуренком. И там где-то полкило щурка. Но мы не унываем. Сейчас вот такая туча налетела. Было снега, такого лопатого хорошо. Я знаю, что на снег должно активироваться клев. Ну, что-то пока не слышно. Говорил я с друзьями здесь, которые проходили мимо. Ну, тоже свои жерлицы, они еще стояли уже 3 дня у них. Уже даже лунки попримерзали. Тоже ни на одной жерлице выстрелов было где-то больше 10 сработанных жерлиц. Но ни на одной жерлице не было щук. Вообще, не знаю, наверное, такая щука идет вредливая, тупо сбивает живца. Вот и все, дразнится, как будто сказать. Не знаю, или с живцом, или с нами. А вот наши друзья, которые всегда с нами рыбачат. Вон с луночки воду пьют. Да, пить охота им. Открытой воды здесь нет, но там недалеко есть рвы, куда они туда в рвы плавает, там открытая вода. А здесь просто наши гости или хозяева, они здесь. Вот так ждем, пока ждем. Там у дяди Вити была одна тоже, нет, уже 2 сработки было. Ну, пока холостые, друзья говорят: Миша, не бери свою камеру, потому что все холостые поклевки. Я говорю: ладно, не буду брать. Все равно я говорю: ну и что, бери камеру, не бери камеру. Хочет она, не хочет, она свое возьмет. Друзья, смотрю туда и смотрю в камеру, потому что чтобы где-то хорошо и очень красиво, эстетично выглядит, если увидит вот этот выстрел флажка на свои глаза. Это вообще шикарно. А еще если снять на камеру, так это вообще супер. Но тем не менее, мы не унываем и далее рыбачим. Все, друзья, пришло время подводить итоги. Итак, собираю я понемножку, помаленьку жерлицы. Что сказать, ничего, поклевки были только с утра. И то нормальные, можно сказать, поклевки. Но пойманных щук 1 штука. Маленькая, и той, которая еще с утра. Потом в обед затишье. И под вечер сейчас мы собираем жерлицы, тоже затишье. Практически ничего. Если сказать, что клевом я довольный, скажу, что не особо. Но просто проведенное время на рыбалке. Итак, за 2 дня, первый день, это вчера была ловля живца. Естественно, конечно, я сниму видос и выложу. Разобью на 2 части. Первая часть это будет ловля живца. А сегодня уже ловля щуки. Ну, хотя есть 1 щучка. А всем приятных просмотров. И пока-пока.